Здравствуйте, Ольга. Добрий день. Дякую дуже, що ви погодилися з нами поспілкуватися. Отже, ми розповіли про результати виборів. Ну насправді трохи важко нам українцям зорієнтуватися, що ці результати означають. Ну, розуміємо те, що прийшли до влади націоналістичні сили з усіх там представників трьох різних етнічних груп. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що фактично є дуже серйозні відмінності розбіжності між трьома етнічними групами в Боснії. та Герцеговині. Ну, Ольга, они, националисты здесь не пришли к власти. Это первое, что я хочу сказать. Они с нее никуда не уходили. Так сказать, то есть особых изменений эти выборы не принесли. Я хотела еще уточнить, что у сербов победил все-таки Младен Иванович. Это по последним данным. Вот здесь в 2 часа дня, то есть в 3 по Киеву были предварительные результаты. Официально Центральная избирательная комиссия объявляла. И победил Младен Иванович. Это в принципе достаточно беспрецедентно. То есть это оппозиция к теперешней сербской власти здесь. Но на самом деле выборы были на очень разных уровнях. То есть не только то, что вы перечислили, но также были кантональные выборы, выборы в парламент, парламенты каждого института, а также общий парламент. В общем, очень много разных выборов было, очень много разных бюллетеней было. Но, но тут надо сказать, что национализм в Боснии в принципе это то же самое, что национализм в Украине. Им всех пугают, но его на самом деле как такового нет. То есть в обычной жизни он особо никак не проявляет. И все политики до сегодняшнего дня и от сегодняшнего дня, они в принципе используют национализм, то есть национальный вопрос для того, чтобы получать какие-то кредиты во время выборных кампаний и манипулировать своими избирателями. Поэтому никаких особых изменений мы не ожидаем в стране. То есть вот как бы вот вчера вечером был этот марафон выборный, много людей опрашивали, которые опустили вот бюллетени в урну, спрашивали, что они ожидают, каких изменений ожидают. Все ожидают, конечно, изменений к лучшему, но в принципе все достаточно реально, что с учетом результатов изменений каких-то особых в стране не будет. Тем более, что несмотря на то, что полгода назад в Боснии такая, как вы знаете, была большая волна протестов против власти, достаточно такая жестокая волна протестов, явка была всего 54% на этих выборах, то есть как показывают результаты, люди, как бы многие говорят о том, что хотят что-то менять, но ничего не хотят сделать для того, чтобы чтобы эти изменения в жизни произошли, в жизни страны. Леся, от ви мешкаєте в Боснії вже якийсь час, і напевне бачите, як країна функціонує, чи відбувається взагалі якийсь прогрес в реформах? Кажете, що насправді мало сподівань на те, що ці вибори призведуть до якихось змін. Ну чи наскільки це пов'язано із устроєм держави, з тим, що вона розділена на ці дві федеративні частини, які дуже часто не можуть дійти між собою згоди? Наскільки великим є ось цей фактор? самый устрою политичного Боснии э, в том, что он как-то заважает реформам. Mm -hmm. Ну, я живу здесь уже 6 лет. Прогресс, конечно же, имеется, но не такой быстрый, не такой стремительный, как хотелось бы. То есть главное достижение за это время Боснии как государства государства это, наверное, отмена шенгенских виз. То есть граждане Боснии могут свободно путешествовать по Евросоюз, по Шенген, странам шенгенского соглашения в течение трех месяцев это, пожалуй, все. Ну, то есть, как бы понятно, что здесь происходит реформы и все остальное, но, в принципе, ориентированность и зацикленность политиков и народа на национальном вопросе очень сильно тормозит государство. Потому что, когда политики, то есть, как бы народ, когда выбирает политиков, он, к сожалению, чаще всего смотрит не на программу, и не на то, что человек реально собирается, что политик собирается реально сделать для страны, а на то, какой, какой национальности принадлежит этот человек. И даже само законодательство, таким образом, оно построено таким образом, что оно тормозит какие-то реформы из-за того, что национальность всегда становится краеугольным камнем, она всегда становится приоритетом. Например, здесь есть такой очень потенциальный и очень известный и любимый всеми политик, как Желька Комшич, он бывший президент от хорватского народа. И в принципе его любят также и башняки, и в принципе он считается одним из таких самых честных и самых перспективных политиков. Но он представитель хорватского народа народа Хорвая, Хорваты в Боснии меньшинство. То есть, например, он не мог бы от имени башняков, как народа большинства, он не мог бы баллотироваться и не мог бы там занять какие-то позиции. Его партия, в принципе, на этих выборах, с учетом того, что он новую партию основал, она была основана где-то года три назад и первый раз участвовала в выборах, его партия сейчас заняла второе место на общих выборах, то есть это достаточно большой успех для новой молодой партии. Но он, как бы вот получается, ограничен своим, на своей национальностью, то есть, например, от имени башняков он уже выступать не может, может выступать только от имени хорватов. И в принципе все политики они используют это, этот национальный вопрос как манипуляцию и шантажирование собственным народом, а также друг другом, потому что здесь существует такое понятие как политет, то есть каждый каждый народ, так сказать, имеет право вето, и это очень сильно тормозит, к сожалению, государство. То есть, если если э, двое, например, из трех народов были бы готовы какую-то реформу, какое-то продвижение к Европе, к Евросоюзу, то эти народ всегда может наложить, то есть представитель этих народов может наложить наложить вето на эти реформы или на этот прогресс, и страна как бы будет стоять на одном месте. Ну, це, so. то, что говорят, что які ризик боснийской моделі для України, що якщо надати то частини Держави ну там розділити якусь країну і надати права різним частинам право вето? То абсолютно неможливо буде взагалі управляти цією державою, якусь одну мати зовнішню політику і кудись її просувати? Бачимо, що насправді приклад Боснії він якраз і свідчить проти того, що ця модель насправді вона не функціонує добре. Лесю, а що в Боснії говорять взагалі про конфлікт в Україні? Як там як висвітлюють його боснійські медіа і в суспільстві? Яке принятия того, что відбувається в Украине. Ну, на самом деле информации достаточно мало, поэтому мы, украинцы, которые здесь живем, мы стараемся там в разных форумах, на разных сайтах, участвуем. Люди действительно очень мало знают информации о том, что происходит. Некоторые народы, так, например, сербский народ на своих, на своих телевизионных каналах, в своих остальных средствах массовой информации в основном используют русские источники, поэтому вы понимаете, какую информацию они получают оттуда. И, в принципе, люди очень мало знают. То есть те, которые отголоски которые они слышат. Вот я, например, конечно, стараюсь всему своему окружению как можно подробнее рассказывать об этом. Они видят очень большие параллели с тем, что происходило у них. То есть они, они также видят, что это навязывание этого национального конфликта на пустом месте. То же самое у них происходило в 90-х 90 годах, сейчас это происходит здесь. В принципе, но надо сказать, что с учетом того, что в Боснии, особенно в мусульманской части страны, национальность приравнивается к вероисповеданию, их как-то немножко, им немножко странно, что представители одного и того же вероисповедания могут между собой конфликтовать. Поэтому здесь они немножко не понимают, что у нас происходит. Они думают, если вы православные в большинстве и там, и там, то о чем вы вообще спорите вот поэтому они в принципе иногда просто абстрагируются от христианских разборок так сказать тем более что сейчас параллельно проходят конфликты в сирии и в сирии и в палестине там как бы вовлечены в это мусульмане поэтому башнякам это более интересно грубо говоря к сожалению часто вот на форумах я видела там хватит писать про украину напишите нам что происходит в палестине вот но поэтому я не скажу что есть особый интерес но те люди которые в теме то есть вот если я общаюсь с людьми, рассказываю им реально, что происходит в Украине, они, конечно же, очень нам сочувствуют, потому что они сами были в такой же ситуации. Угу. Дякую дуже вам, Леся, за то, что поспілкувалися с да. нами.